Олена Карпі, це регент церковного хору. і, Якщо бути абсолютно чесно, я вперше буду спілкуватися з людиною, яка а, керує і диригує хором, який співає у церкві. Для мене взагалі церковний хор це щось таке надзвичайне. І мені здається, що туди вибирають якихось особливих людей з особливими тембрами, з особливими голосами, з особлив... Ну, взагалі зовсім зовсім особливими. Про усі найменші подробиці будемо від вас дізнаватися. Згода. Давай первое предание. И вот как так сталося, что вас занесло самое в церковный хор. Регентив також якое окремо крему выбираю. Вы знаете, є я думаю, что это все, наверное, свыше. Вот как Господь Бог, наверное, благословит человека, петь ему в церкви или не петь. Вот так оно и случается. В моем случае. Просто нужно перенестись в далекий 1990 год, когда я была студенткой музыкального училища. В то время только начали возобновлять церковное богослужение, требовались певцы. Где брать певцов? Конечно, наше родное музыкальное училище, студенты, которые готовы творить, вершить, в общем-то, на любом поприще. Вот так я очтилась первый раз в церкви. И по сегодняшний день, ну, как бы я поступенчато шла, я сначала Пначала пела. Успевала, конечно, потом. очень долгое время я пела, были большие перерывы. Но куда бы меня ни заносила вот но все равно жизнь возвращает в церковь. То есть это, ну, это моя миссия. Есть какая-то особая атмосфера церковного спива? Конечно. особливість, я не знаю, особлива, ну, я розумію, що тексти, музика вже особливі, але коли е, виконують композиції саме у церкві, вони звучать інакше, і голоси якісь інші. Ви знаєте, ну, голоса більше, звісно, я, як Регін, зараз, я стараюсь голоса підстраювати під, дійсно, як ви говорите, цей самий настрій. Тому що люди приходять, звісно, ну, скажімо, зі світськими голосами, вот, порой з э, такими унікальними тембрами, але в церковному пені цього не має бути. Тобто, э, головне, сфокусировать внимание, скажем, прихожан, слушателей на церковные именно тексты молитвы. И если голоса э, пестрят тембрами какими-то особенными, нет, к сожалению, приходится это все причесывать, сглаживать и уже голоса э, вписывать в рамки вот, церковных богослужений, скажем, богослужебных песнопений. Почему тут такая особливость? Дивите, вот мне сдавалось, что спевать в церковном хоре это складнейше, чем выступать на сцене. Сені і що потрібно бути неабияким виконавцем для того, аби тебе взяли в церковний хор. І більше того, ті люди, які хизуються своєю музичною освітою своїм досвідом. Якщо є така графа церковне спів, то завжди це зазначають в мене був досвід співу у церкві. Що робить цей спів? А що він дає такого особливого потім навіть в естраді. Особенности. Ну, особенности как в эстраде, так и в церковном пении, они свои. И я бы не сказала, я как человек, который занимался тоже сольным пением, я в свое время работала солисткой вокалисткой нашей филармонии. вот, поэтому я знаю как бы не понаслышке, что такое выступать сольно и что такое руководить хором и петь в хоре. Это две совершенно разные такие градации, и там, и так, и там это очень сложно, поверьте. В церковном хоре, что сложно в церковном хоре? Очень большой объем песнопения которые там поются. Это просто, если ты вышел на сцену, ты спел одну-две песни, которые ты заучил, я не знаю, годами, это все легко, в общем-то, и просто, хотя перед большой публикой, которая вот так на тебя смотрит, это тоже своя сложность. В церкви, да хора, мы, не видно. да, хора не видно. Но, с другой стороны, огромнейшие, ну, просто по полотно, которые мы там поем, музыкальные, вот и люди, которые приходят, не знаючи, скажем э, так, такого положения вещей, их даже вот некоторых пугают, они уходят, потому что считают, что они не справятся вот с такими таким объемом вообще песнопений, которые там исполняются. Это вытрымка. Очень серьезная, очень. То есть я, честно говоря, службу в церкви, которая, ну, вот, длится у меня вечерняя служба, это часа три, например, по времени. Не знаю, я ее приравниваю с месяцем работы, например, в филармонии, когда я работала по усталости, по... Ну, это очень, очень серьезная, в общем-то. Плюс эти тексты, они же несут особую информацию. Вот поэтому та потрібно якось проникнутися. А як же, звісно? І чим більше ти проникаєшся, тим отдача, і твій голос настраивается вже на другую волну. Це вам несе вода. А в самих самому процесі богослужінні самому яку роль виконує? Чи може бути богослужіння без пісень? Нет, я так не думаю. Ну, музыка, она вообще имеет огромное влияние на человека, на душу, на сердце, на мысли, на эмоции. Она ну, наверное, подобно дождю, который вот каплями проникает в твое сердце, в твою душу и настраивает на тебя на вот какие-то образы, мысли. Так и в церкви. Это тоже своего рода музыка помогает донести до э, прихожан э, вот молитву, ведь тексты, которые Веди поются... В резонанс. Да, да. Вот, -вот. вот поэтому я считаю без музыки, ну, ну никак. Но это же притаманно церковной хоры, притаманно больше, ну, на мою думку, все-таки православию. Потому что почему-то католицизм больше З органною музикою mm -hmm. асоціюється, а от саме хор і от піс... співи пісенні mm -hmm. да, церковні це все ж таки притаманно більше православ'я. Це, це справді так. Оскільки я, yeah, я пам'ятаю, що був в католицьких церквах, я всюди фактично хори так само. там они совмещают там используются там органы, голоса в православной церкви это в основном голоса живые голоса, которые могут, могут вживую донести слово которое, в общем-то, из-за чего люди приходят в церковь, услышать то, то, что они должны услышать от Бога, скажем, посредством наших голосов, наших песнопений Зазвучать церковные Хуровы на Волычке, Чи может быть какие там егантики, как Розмарил? Ну, это в зависимости от того, какой храм. Если это большой кафедральный собор, огромное помещение, там 3-4 человека просто не смогут наполнить этим звуком вот эту огромную территорию. Поэтому привлекается большее количество певцов. Я работаю в небольшом храме, вот, и вообще мое убеждение, это лучшее качество, чем количество. Вот, поэтому у меня хор... Небольшой, очень небольшой, но я считаю качественные Певцы все с образованием, все очень давно поют в церкви, очень духовно, в общем, тоже пронизаны этой музыкой, поэтому это действительно, вот, я считаю, великое духовное такое искусство, которое у Ну, давай, заходи. Вы занимаетесь ну, только суто-хором, или еще где-то выкладываете музыку, э, спивы? Э, ну, на сегодняшний день э, пока у меня только хор. Вот. Ну, я как человек творческий, меня просто ну, как бы заносят мои порывы творческие в разные виды деятельности. Я преподавала в школе, я преподавала вокал в школе, детям. Тоже Убирала и мои будни в хоре. Ну, наверное. Да, это был очень интересный опыт, в общем-то. И для меня, я уча детей, я очень многому научилась сама. Это было просто здорово. Я пела в филармония, была солисткой, сбылась моя, боже, детская, давнишняя мечта спеть с оркестром, я ее осуществила, и почему я закончила, и, и все до равно в хор, ну, свои есть, конечно, причины, почему, почему я так, ну, на сегодняшний день у меня только хор, но я считаю, что это не конец, по-любому жду сигнала свыше, вот как вот я всегда говорю, сижу дома, навстречу своей судьбе, І от щось случається. Вот так от у мене завжди. Вот я так сижу сейчас просто жду. вот що мені свыше там уготоване, який по сценарію, наступний пункт, який я должна провести. Я хочу поставити вам технічне запитання. Ну, по аж цілих два. По-перше, акустика в кожній церкві своя, особлива, і потрібно якимось чином е, налаштувати хор під особливу акустику. Бо десь вона є, десь вона має свої особливості, десь щось не так з акустикою, але слово і пісня, тобто мелодія, повинні пролунати. Це роки тренувань, роки репетиції і метод ну досвіду помилок. Чи є якісь спеціальні секрети майстерності? Ну, ви знаєте, боротися, звісно, з плохою акустикою ну, в храмі це нереально. Нічого ж не говорити? Я просто ну, був у мене такий опит, скажем, в житті. Я брала уроки опірна півіце Дніпропетровського оперного театра. Она меня научила очень многим вещам, которые я впоследствии просто применяла в своей работе и в церковной, и с детьми, и в филармонии. И вот э, оди, одно из условий, в общем-то, даже при плохой акустике, если есть хорошая дикция, четкое слово, это все услышится. Поэтому как детей, так своих хористов я приучаю к дикции, я за это даже наказываю, потому что в церкви, как бы ты красиво не спел, все равно на первом месте это слово, и чем четче ты его скажешь, тем, как доходчивее оно дойдет. Это скоромовки с хористами вы Вы знаете, даже есть такие моменты, да. Поэтому, вы знаете, акустика, тренировки или какие-то особые, ну, я не знаю, к этому моменты, ну, нельзя к этому приноровиться. Действительно, она или есть акустика, или нет. Но вот такой вот момент, как хорошая дикция, помогает нам бороться с плохой акустикой. И другое техничное питание. Очень ага. вот, нелегче было бы записать все на магнитофон, на CD и Ставити, чого мучати хор там? Ну нехай це 5-10 людей впродовж трьох годин. Це і ноги, і голосові зв'язки, бо одного разу я спеціально пішла до церкви для того, аби спостерігати саме за хором. Вони ж навіть не присідають. Да, да, це все стоя. Всі, Все стоячі. Угу. Тобто я не знаю, що роблять а, священики з Алтера. Можливо, вони можуть десь перепочити хоча б 30 секунд, але хористи ні. Є да, таке. Что я могу сказать здесь? Ну, во-первых, конечно, это дань традиции. Должен быть живой хор, живые голоса. Почему не привлекаются органы или другие инструменты? Это уже искусственный звук. Здесь живой голос. Поэтому, как бы, ну, я, я считаю, это больше, конечно, традиция. А записать, вы знаете, столько моментов э, в, в службе, которые просто ты по ходу начинаешь соображать, что тебе дальше делать. То ли там что-то у них сбой в каких-то возрастах, а мы же работаем, в, как бы так, напрямую со священниками. Мы, у нас не каждая по себе. Все Прямый это эфир? в связке. Да, да, прямой эфир, фактически каждая служба. Вот. Поэтому, конечно, бывают технические сбои и у них. Что-то у них, они, может, ну как-то где-то там оступились. Мы, естественно, должны следовать за ними. К сожалению, если нажмешь кнопку магнитофона, как вы говорите, все пойдет не так. Тут должна быть взаимосвязь, взаимодействие, ну и прежде всего духовное. Вот. Священники тоже могли бы записать свои голоса на магнитофон, но они этого не делают. Вы разбираетесь в богослужении уже? Так само добрый, как и священники, которые служат в церкви. Ну, я при церкви, в общем-то, более 25 лет вот уже. С небольшими, конечно, перерывами. Я уходила в семью, рожала сына. Вот. Но все равно у меня пути Господни приводят все равно в храм. Конечно, это очень огромный опыт работы. То есть 20, больше 25 лет. Я, ну, это уже половина моей жизни. Тогда специфика работы с хористами, на яка, Так само вчитая их дослушаться слушать, что зараз отбывается, якось то розуміти, понимать, где что нужно переставить, где когда начать, где когда закончить. Ну, в основном, конечно, эта работа ложится на плечи регента. Вот. Но певцы, которые у меня поют очень давно, конечно, они уже осмысленно все это делают и тоже видят какие-то заминки или что-то такое и стараются, они даже бывают мне подсказывают, потому что бывает, когда... Вот, когда идет четко служба, и ты уже в течение 25 лет знаешь, как она должна идти, и когда там, ну, малейшее что-то, такой штришок, раз, и в сторону это все отошло, и ты начинаешь просто судорожно, так, что, что же сейчас? То в это время приходят на помощь мои любимые коллеги, <laughs> которые более, скажем, ну, спокойнее, потому что я так, как регент, как дирижер хора, я ответственна не только за себя, но и за каждого, поэтому, конечно, за каждого голова болит. Вот, поэтому мы вот так работаем сообща, вот в этом, в этом весь и, как бы, не знаю, процесс нашего хорового, духовного общения. процесс, он такой, должен быть очень серьезный, и такие все ответственные, серьезные, стоят вот так. Чи вы жартуете, с меня, там, там не, жарти. Там церкви, не ну, мы навязанные, там, в службы, mm -hmm. а там в ну, то там что там кто-то какой-то там нет, а, ну, ты, конечно, там, мы, давно, мы, мы все так... живые люди, конечно, бывают всякие курьезные моменты. Вот, ну, по ходу службы я, конечно, стараюсь их, ну, даже если что-то случается, ну, стараться закрывать на это глаза, потому что это очень сильно сбивает на дальнейшую, потому что там же, ну, мне как речь вообще нельзя отключаться. Но, конечно, если что-то случается, мы это можем обсудить после службы и можем обсуждать потом это очень <laughs> долгие месяцы. Но имеет место быть. Потому что мы все, в общем-то, все мои хористы, они же все светские люди, которые работают на других работах, кто в музыкальной школе, там, ну, кто где. То есть понятно, что бывает. Просто да, ты не разумеешь. А в богослужения на то что будет сказано по ошибке, будет чути Вот такая вот особливость. Не, я разумею. Ну, же? Жестами, жестами какой-то бы какой Або, навпаки, уже закінчилася служба, и выходит такие, Боже, что ты сделал? Нет, вы шо знаете, был, вот я как раз вспомнила случай, был такой, парень у меня был, пел, очень ответственный и очень верующий, серьезно. Ну, вот так получилось, что у нас служба первая начинается в 6 утра. И добраться с каких-то дальних районов, это проблематично. Ну, и бывает, порой, конечно, кто-то опаздывает. Я, в общем-то, делаю скидку, потому что понимаю, вот паренек прибегает, зима, весь запуск. Вот так вот с него все течет. У нас в церкви очень жарко, тепло, как в квартире, в общем-то, в зимнее время. Вот он прибегает, и он настолько этим всем, ну, как бы сам возмущен, что он опоздал. Ему так просто неприятно это все. Вот он как стал, вот одетый в поту с пакетом. И он отстоял всю службу так. И я даже не, мы не могли шалохнуться, сказать ему разденься. Хотя, потому что я знала, что сейчас просто все взорвутся от смеха. Это надо выдержать. Он до конца службы стоял, одетый, в полном обморожении. Яроване, співав співав, а як же старався дуже сильно, То есть он він реабілітувався повністю. Ну, это было просто, конечно, смешно, но все стояли вот, невозмутимо, вот стоит человек, ну очень сильно расстроенный, ну пусть бывает, поставить. Пані Леонід, дякую за те, що завітали. Цікаво, з вами поспілкуватися. Я навіть не помітила, як час. ну Хай вам щаститься усього тільки найкращого, ну і хору, який би міг радувати вас, як регента і. Людей, які приходять на службу, і щоб все ж таки доводило чи вдавалося не тільки слово донести, а й емоцію, дух, атмосферу, що це проникнення і таке спілкування було на найвищому рівні. Хай вам большое. щастить усього найкращого. Наступний блок нашої програми це телесеріал Життя як життя. За 20 хвилин у цій студії за номером телефону 15 76 або 346771 поговоримо з вами про боягудство. Тому не перемикайте.